Следующая песня, вот уже Сара сыграла, в этом году исполнилось 5 лет, как уже нету с нами Коди, Оли Гарпенко. Сара сыграла ее песню, но мы тоже почтим ее память 2 песнями. Вот. Я умру на приходе. Спасибо. Козлуев! Ты где? Какой перекур? Обыкновенный. Во. Какие перекуры? Забыли про это. Во. Сейчас еще одна песня, самая знаменитая, которая в разных версиях. Абстиненция морфинного генеза. Песня Оли Гарпенко. Ты не успеешь рыпнуться в кусты, когда тебя в
песня, которая посвящена Оле Гарпенко. Вот сейчас осталось 2 песни, вот обе песни, они посвящены ей. «Черное пророчество», песня «Морфий». Но эта песня действительно стала черным пророчеством, к сожалению. Спасибо. Сейчас будет заключительная песня. Вот.
она вообще, самая первая песня, которую я написал, она была как раз Коде посвящена. Я ее написал в начале 86-го года. Я лежал в клинике Кащенко с околодольным делирием, а Кодя приходила, она приносила там всякие колеса нам, потом заварку, мы чефирь варили, вот. Ну и, короче, Кащенский блюз — это реальная история, как я гулял, и Кодя пришла меня навестить на психодроме Кащенко. Самая древняя песня 86-го года. Одуванчиков пятна желтеют вокруг, шизофреники пишут четвертый уж круг. Вдруг под тенью деревьев за ограду глядя, я как будто нечаянно увидел тебя, я как будто нечаянно увидел тебя.